Я люблю свою работу, я приду сюда в субботу. И, конечно, в воскресенье здесь я встречу день рождения. Новый год, 8 марта, ночевать здесь буду завтра. Если я не заболею, не сорвусь, не озверею. Здесь я встречу все рассветы, все закаты и приветы. От работы дохнут кони, но я нахуй бессмертный пони.